Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Бог в помощь, братья и сестры, уважаемые зрители, здравствуйте. Ну, сперва традиционная наша сердечная благодарность всем нашим благодетелям, жертвователям. Храни вас Бог, братья и сестры. У нас на сегодня 276 081 рубль. Это ваши пожертвования. Мы вам очень признательны. Я тут вот плакался на последних передачах, что у нас были недостачи, и за март, и за апрель мы не добирали. И вот вы нас услышали, и в результате к нам пришли и несколько крупных пожертвований. Вот раб Божий Александр, он второй месяц подряд 55 тысяч рублей нам присылает, даже больше. А еще один наш зритель, Андрей, прислал нам 148 тысяч рублей. Мы в связи с этим закрыли те недостачи, те недоимки, которые у нас были за предыдущие месяцы, слава Богу. Сейчас у нас проблем нет, но вот в рамках майских, что ли, доходов, поступлений, я уж не знаю даже, как правильно назвать. Вроде доход, не доход, поступление, не поступление, поскольку это все ваши добровольные пожертвования, да. Нам хорошо бы, конечно, еще 1100 до конца мая собрать, для того, чтобы мы в июне чувствовали себя уже уверенно, спокойно и без проблем могли делать программы. Поэтому я напоминаю всем, кто смотрит нас, если вы смотрите в записи, то вы можете нам перечислять средства вот на те счета по тем реквизитам, которые у вас сейчас на экранах. Ну а если вы смотрите нас в прямом эфире, в общем, те, кто нас в прямом эфире смотрит, они, наверное, не нуждаются в дополнительных повторениях, но я все же скажу. Вы можете перечислить деньги прямо непосредственно сейчас, задавая вопросы, на которые я буду отвечать в конце программы. Ссылка, по которой вы смотрите прямой эфир, работает постоянно. То есть те люди, которые смотрят нас в записи, они тоже могут по этой ссылке пройти и написать свой вопрос или перечислить пожертвования, если желают. Сделано это исключительно для удобства, потому что кому-то удобно перечислять средства по карточке, а кому-то удобнее вот так вот зайти по ссылке. Вот. В любом случае, еще раз, мы вам искренне и сердечно благодарны. Храни вас Бог, братья и сестры. Аминь. Так, Ольга Ивановна спрашивает: Константин Юрьевич, как вы относитесь к тому, что, описывая жития святых, авторы-биографы часто опускают неприглядные страницы жизни святого, если таковые были, выдвигая на первый план яркость его подвига? У людей таким образом складывается впечатление, что это все недостижимо, и святость простому обычному человеку не под силу. Значит, Ольга Ивановна, мне не под силу постигнуть вашу логику. Вот я вот этого не понимаю. Это какая-то ерунда. Ну, во-первых, это фактически все неправильно. Ничего себе, значит, опускают неприглядные страницы жизни святых. А Мария Египетская, одна из величайших, так сказать, святых православных, известная каждому, он даже патриарх недавно на нее ссылался. Блудница, нимфоманка, которая блудила ненасытно, даже не просто за деньги, а потому что вот это было для нее образ жизни и смысл и все прочее. Как же это же не скрыто, это все известно. Возьмите любое житие, прочитайте. Да? Но если мы возьмем каких-то русских святых, Владимир Креститель, возьмите, прочитайте его любое житие. В этом житие написано, что он был жестоким, кровавым язычником, насильником, что он убил собственного брата.
что он изнасиловал множество пленниц и вообще был, так сказать, неистовым блудником до своего крещения. Так что, когда вы говорите, что авторы-биографы опускают неприглядные страницы жизни, я не знаю, какие вы жития читаете, вы примеров-то не привели, да? Другое дело, что когда описывают жития вот святых, подобных Марии Египетской или Владимиру Крестителю, речь идет о том, и в первую очередь хотят показать читателю, как меняет человека благодать Божия, как из страшного, закоренелого грешника, блудника, убийцы, кровосмесителя, человек может, покаявшись, превратиться в равноапостольного святого, как Владимир Креститель, или, так сказать, достигнуть духовных высот таких, что на молитве просто отделяться от земли, как Мария Египетская. Вот если же, значит, речь идет о житиях преподобных, да, о житиях тех, кто подвиг свой совершал там в монашеском уединении, в отшельничестве, тут просто, когда биографы описывают эти жития, они пытаются наше с вами внимание, так сказать, сконцентрировать на другом, сделать акцент на том, какие труды нужны для того, чтобы вот эту Божью благодать стяжать. Как преподобные трудились, да, в воздержании, в посте, сколько они трудов принесли, сколько слез пролили для того, чтобы стяжать эту, так сказать, спасительную Божью благодать. Но конец и там тот же. Дивен Бог во святых своих. Получив эту благодать, человек воспаряет к небесам. Симеон Новый Богослов, я, по-моему, приводил уже его изречение, сказал, да, что вера наша есть всегдашняя радостная готовность умереть за Христа в твердом убеждении, что таковая смерть приносит жизнь. И вот это имеет прямое отношение, вторая часть определения. Вера наша есть терпение всяческих бед, скорбей и неприятностей в ожидании, молитвенное терпение, в ожидании того, когда Господу Богу будет благоугодно презреть на нас и послать нам свою спасительную благодать. Вот преподобные разного рода, да, пустынники, столпники, безмолвники, вот, старцы монашеские, они явили вот образец этой добродетели. Они сами трудились и терпели, и ждали, и Господь Бог не посрамил ни их трудов, ни их терпения, и даровал им эту благодать. И они просияли чудотворениями, пророчествами, врачеванием душ и телес человеческих. Поэтому, честно говоря, мне, Ольга Ивановна, ваш вопрос непонятен. Вот. А для того, чтобы, значит, ознакомиться с какими-то грехами и страстями, да, не надо вообще читать жития. Для этого каждому из нас достаточно в собственную душу заглянуть. Жития святых написаны просто не для того, чтобы человек мог, так сказать, ознакомиться с перечнем всяких, так сказать, греховных мерзостей. Они упоминаются в этих житиях, но поскольку они иллюстрируют образ жизни того или иного святого, его духовный рост. А сами по себе они не интересны агеографам, то есть писателям житий. Если, вот каждый из нас, он просто обязан ознакомиться с этим. Да, это так, но для этого достаточно в собственную душу взглянуть. Для этого не надо книги читать. Для этого просто при свете, так сказать, молитвенного покаяния, да просто добросовестно и не пытаясь самого себя извинить, нужно взглянуть в собственную душу, посмотреть собственную жизнь. Весь перечень вы там увидите. Если не будете лукавить и лицемерить. Каждый из нас является носителем всех этих самых грехов и скорбей. Это первый шаг, который необходимо сделать на пути к Богу. Признать наличие в себе всех вот этих нравственных язв. Признать, что душа наша, что сами мы искалечены, изуродованы
грехом и страстями. И что нам нужна помощь, нам нужен врач. Когда тело-то болит, мы же бежим к врачу. Вот и здесь нужно признать душу свою больной, изъязвленной, искалеченной. И бежать, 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 молитвенно бежать к тому, кто может помочь, спасти, исцелить. И кто это неоднократно делал. А для того, чтобы убедиться, что это было неоднократно, вот для этого пишутся жития святых. Вот и все. А тот, кто считает жития святых сказками, ну, вольному воля. Никто же не мешает, пожалуйста. Дело ваше. Так, Сергей. Сергей спрашивает. Я родом из Нижнего Новгорода. Волею судеб оказался в Москве на съемной квартире. Вопрос мой тяжелый. Мы приехали втроем в Москву. Я, жена и сын. Мне 53 года, сыну 26, и жене было 53. В апреле она умерла от инсульта. Ехали в Москву погасить долги. Вот-вот должна была начаться новая счастливая жизнь, и вот мир рухнул. И вот Сергей спрашивает. Суть вопроса. Что происходит с душами венчанных супругов, если один из них уходит? По учению православной церкви, если я не прав, поправьте, после венчания супруги одна душа. Нет. Муж и жена одна плоть, а не одна душа. Так, а после смерти что с душами? Они так и остаются связанными или разлучаются, подразумевается, что мы любим друг друга, мы не изменяли. Скандалы, конечно, бывали не без этого, но была и связь. Если она болела, было больно и мне, а ее боль облегчалась, как будто я часть взял на себя. И мыслили мы в унисон. Я знал, хорошо или плохо, и вот послал Господь мне испытание. Ответьте, что там с нашими душами по учению святых отцов, если я здесь, а она там? Ну, первое, что я должен вам сказать, Сергей, к сожалению, мы поздно об этом задумываемся и поздно вспоминаем. И часто мы об этом задумываемся тогда, когда изменить что-либо уже невозможно или крайне сложно. Об этом, обо всем, о смерти нужно думать при жизни. Жизнь человеку дана для того, чтобы подготовиться к смерти. Это важнейшее событие человеческой жизни. Просто для одних она становится торжеством, воротами в сияющую вечность, а для других она становится катастрофой, апокалипсисом, преддверием ада. Но миновать ее не может никто. И от того, как мы живем, зависит, чем эта смерть для нас станет. Воротами в рай сладости Божией или в отверстую бездну, в гиену огненную. Еще раз повторю, об этом при жизни нужно думать. Вот вы венчаны, ну, слава Богу, что вы венчаны. Ну, а так вот вы пишете, значит, что там? А где это там? Вот эти там, они бывают разные. Ваша супруга была верующая, церковная, она исповедалась, причащалась. А вы исповедуетесь, причащаетесь. Просто не надо иллюзий. Вот Господь Бог честен с нами. Бог-то с нами честен. Вот мы Богу все время лжем. А Господь Бог, Он с нами честен. И Он честно нас предупреждает. Ребята, делайте вот это и это. Старайтесь жить вот так, а вот так. Если не получается, вот вам благодать, возблагодать, дар покаяния. Вот вам примеры, так сказать, и исторические примеры святых, и ныне живущих рядом с вами разного рода благочестивых христиан. Смотрите, пытайтесь подражать этому житию. И тогда, вот тогда смерть для вас станет воротами в Царствие Небесное. Все зависит от того, как мы свою жизнь проживаем. Ну, естественно, и ваша супруга здесь не исключение. В любом случае, можно сказать одно, что ваши молитвы здесь, вот если вы здесь будете жить правильно, постараетесь исправить свою жизнь, помогут ей там. В любом случае, вот это точно. Это точно.
Но для того, чтобы молитвы живущих могли помогать состоянию ушедших, для этого нужно, чтобы живущие жили так, чтобы Бог их молитвы слышал. Потому что мы, если мы живем, простите, по ноздри, если я живу по ноздри в дерьме, ну как, Господь Бог будет мои молитвы слышать? Хотя и здесь многое зависит от искренности. Вот в житиях святых есть пример, что блудница шла по улице, навстречу ей попалась похоронная процессия, где несли молодого человека, который умер, и мать этого ребенка, по сути дела, она шла и безутешно плакала. Шла за гробом и плакала безутешно. И блудница эта, о которой сказано, что она от греха с ней бывшего еще даже очиститься не успела. Она еще даже не помылась. Она, видя скорбь матери, возопила ко Господу Богу со всей искренностью: Господи, помоги ей. И вот эта сила искренности, которая родилась у нее в сердце, была столь велика, что мертвый воскрес. По молитве блудницы. Вот мера милосердия Божия. Но мы, к сожалению, грехи, как у блудницы, у нас-то есть. А вот искренности вот этой, пронзительной жалости к тому, что происходит, у нас нету. Поэтому и молитвы наши. Иногда Господь Бог не слышит. Не потому, что Он жесток, а потому что, ну, понимаете, почему. Так что, Сергей, пока вы живы, у вас есть возможность помочь и себе, и своей ушедшей супруге. Цените это, пользуйтесь этой возможностью. Пока вы живы, ничего не потеряно. Пользуйтесь. И тогда смерть для вас станет воссоединением. Не в муках, а в блаженстве и в торжестве. Так, давайте мы посмотрим, что же у нас за вопросы пришли. Так, на прямую линию непосредственно. Так. Так, Дмитрий Газелист пишет. Константин Юрьевич, моя жена злится на нас с сыном. Унижает, подстебывает, обзывает, матерится. Ой, Господи помилуй. Ну, я понимаю, мужики матерятся на войне. Там, я не знаю, когда подводная лодка швартуется, я был командиром носовой швартовой группы. Да, я понимаю, что командир, который в этот момент там стоит на ограждении рубки и командует, если он будет говорить: уважаемый Мичман Петров, будьте добры, возьмите побыстрее конец и заведите его на носовой шпиль. А вы, Матров Сидоров, пожалуйста, не задерживайтесь, берите выброску. И выброской этой привяжите ее тоже к концу, к швартовому. И вот подайте эту выброску тому моряку, который стоит на пирсе и ожидает. То тогда подводная лодка, наверное, никогда не пришвартуется. Но это хоть какое-то имеет обоснование. А вот до чего омерзительно вот эта матерщина бессмысленная, бесполезная. Я вот за 3 года, пока сидел, 1 раз только ругался. И то, так сказать, в педагогических целях, потому что я, когда был заведующим клубом там на зоне, а там был, я рассказывал, как, по-моему, там женский отряд был, и у меня были там художница, библиотекарша, такая, значит, вот команда, супер команда. А бабы на зоне это, ой, и они вот матерятся просто, так сказать, ну, виртуозно мужикам, так сказать, куда там мужикам?
Ну и вот как-то, видно, они неправильно поняли тот факт, что я не ругаюсь. И начали, значит, ну, короче, посчитали, что это дает им возможность там где-то настоять на своих, так сказать, требованиях. И мне в итоге один раз пришлось сказать им: вы что думаете, я не умею? Конечно, девочки, я 10 лет на флоте прослужил. Я такое слышал. Вы даже если все вместе соберетесь и будете еще 2 часа думать, то вам не удастся такое, так сказать, вот придумать. Поэтому кончайте вот это все безобразие. И давайте будем, так сказать, не будем портить отношения. И надо сказать, что девочки поняли, кстати. Но я это к чему говорю? И в этом случае ничего хорошего нету. И в этом случае, конечно, отвратительно, да? Но здесь хоть какое-то обоснование есть. А когда женщина ругается матом, женщина. Ну вот, я когда в училище учился, ну ясно, что армейская среда в казарме, вы понимаете, да? Но мне в голову не могло прийти, во всяком случае, мы были тогда, это не я один такой был, чтобы при девочках, при женщинах мы как-то, так сказать, ругались грязно. Нет, это просто невозможно было. Да, там в казарме между собой. А сейчас иногда по улице идут какие-то там милые создания воздушные, там им лет по 14. Случайно услышишь, о чем они говорят, так ну вот мне нечему. Остатки волос, понимаете, шевелятся. Да. Вот Дмитрий пишет дальше, значит, за непослушание, за сына, за то, что уснуть не может и ночью кричит. Я борюсь, обещает исправиться, но не хочет. Как быть? Дмитрий, а сын у вас маленький, да, что ночью уснуть не может и ночью кричит? Ну вот самое, конечно, гадкое, это когда мы пытаемся беззащитных, безответных перед нами людей или даже животных. Почему так отвратителен садизм по отношению к животным, там, к каким-нибудь котятам или щенкам? Потому что они не могут ничем ответить, а уж тем более к собственным-то детям. Хотя вот мы все этим грешим в итоге. Все грешим. Кто в сердцах там не лупил дитя свое? Так, и ладно, если бы задело, так это не грех. А мы зачастую детей своих наказываем за свои, не за их грехи, а за свои грехи. Вот что ужасно. Как быть? Дмитрий, постарайтесь воцерковить свою жизнь. Только не надейтесь, что все исправится вот так вот, понимаете, по щелчку пальцев. Обратитесь к тому, кто все может. Вы знаете, кого я имею в виду. Вот к нему и обратитесь. И скажите ему: Господи, вот ты видишь, вот у меня какая беда, и вот у меня беда, и вот у меня беда. А сам я вот какой. Помоги. И если ваше обращение будет искренним, вы получите ответ. И вера ваша станет живой. Много раз мы говорили, и все время будем возвращаться к одному и тому же. Весь ужас неверующих людей, разного рода атеистов, их жития заключается в том, что они все могут проверить и не хотят. Вот почему, так сказать, они будут безответны на суде. Бытие Божие недоказуемо, но истина церковная проверяема. Истина не доказуется, но она показуется. Все это можно проверить на собственном живом опыте. Доказать нельзя, это не теорема Пифагора. Но сделать это, сделать благодать Божию, врачующую, спасающую, частью своей жизни может каждый. Для этого, правда, надо потрудиться. Мы не хотим, мы ленимся, мы ленивые. Вот, собственно, и все. И не надо тут, так сказать, придумывать все какие-то оправдания. Там вот неверующие люди, они любят придумывать всякие умные оправдания. Да нет никаких оправданий.
Ты можешь это все проверить, можешь сам во всем убедиться. Ты не хочешь это делать, потому что ты знаешь, что нужно для этого потрудиться. Вот водку пить, ну я, предположим, условно говорю, ты любишь. Вот я люблю пить водку, поэтому мне не лень там типа пойти в магазин, очередь отстоять. Ну тоже ведь надо потрудиться, да? Еще деньги эти заработать нужно же тоже труд какой-то приложить. То, что водку я люблю. А вот Бога я, получается, не люблю. Потому что ради того, чтобы, значит, приблизиться к Господу Богу, я трудиться не хочу. Ну вот и скажут на суде таким, как я. Ты, брат, водку любил, когда жил, а не Господа Бога. Вот, давай, посмотрим житие твое. Вот сколько. Ну, и дальше у каждого свое. Кто-то, так сказать, одержим страстью пьянства, кто-то страстью блуда, кто-то страстью чревоугодия, кто-то страстью властолюбия и так далее. Кто-то там все труды свои полагает на карьерный рост. Чему угодно. Но только не для того, чтобы вот в этом важнейшем вопросе разобраться. Молитесь, Дмитрий, просите. И если молитва ваша будет искренней, и желание ваше будет не ложным, и вы будете готовы потрудиться в этом, я не сомневаюсь, что вы получите ответ. Не словами, а самой жизнью, изменением самой вашей жизни. При этом, если ребенок еще небольшой, душа детская, она чистая, пока еще есть возможность, постарайтесь и ребенка охранить от этой гадости, от дряни, от этой мерзости, от всякой. И за жену молитесь обязательно. Силен Бог все исправить ко всеобщей пользе. И Бог желает всем спастись и в разум истины прийти. Господь Бог в Священном Писании говорит: хотением не хочу смерти грешного, но чтобы обратился и жив был. Зачем умираете, люди? У пророка Исаии это сказано. Зачем умираете? Сотворите себе сердце новое, дух нов, обратитесь ко мне, и живы будете. Так, Алексей Карпов, спасибо, прислал нам 2000 рублей. Спасибо, Алексей. Еще Алексей, Вадим из Беларуси пишет. В церкви сына крестил, но молитвы у меня русско-польско-белорусские. Можно ли так молиться? Уж долго я в костел ходил. И еще, могли ли за столько веков переписать под себя Библию католики? Вадим, значит, что касается молитвы. В молитве важны не слова. Слова – это форма. Форма. Слова выражают состояние наше душевное. Понимаете, вот у нас, к сожалению, мертвое сердце. И поэтому мы слова говорим, а реально сердцем ничего не чувствуем. В состоянии более или менее здравом у человека по-другому все. Слова являются лишь выражением сердечного чувства. Сперва возникает в сердце вот это жгучее чувство покаяния, потребности в Божьей помощи. Возникает чувство благодарности за Божью любовь. И это облекается словами. Вот слова молитв, они являются выражением тех чувств, благодатных чувств, которые владели сердцами и душами тех, кто эти молитвы писал. Вот, поэтому неважно слова. Ну, по-польски так по-польски. Что же вы думаете, Господь Бог польского языка, что ли, не знает? Вот. Важно, о чем вы молитесь и как вы молитесь. Как, в смысле, что у вас в этот момент в сердце происходит. Обращать внимание нужно на то, чтобы мы чувствовали то, о чем у Бога просим. А потому что мы, по большей части, у нас язык-то как бы без костей, да? Язык у нас действует, а сердце мертвое не двигается. Но даже такая молитва лучше, чем никакой. И сперва нужно начинать с этой. И немало труда приложить. Будет сухость. Есть такой специальный термин — окамененное нечувствие. Его еще святые отцы употребляли. Это
как бы бес наводит на молящихся, когда человек вдруг у него как бы сердце как камень становится, и он не чувствует ничего. Вот нужно трудиться в этом, бороться и стараться оживить свое сердце. Потому что если сердце оживет, если в нем начнут двигаться эти чувства, не словеса, не мысли, потому что сами по себе мысли, они мало чего могут. Голая мысль, она мало что может. А вот мысль, соединенная с чувством сердца, она становится непобедимой. Поэтому нужно разбудить свое сердце и просить у Бога именно этого в первую очередь. Чтобы сердце наше начало чувствовать нашу потребность в помощи Божией, в покаянии, начало ощущать благость Божию, присутствие Божие, сиюминутное, всегдашнее, постоянное присутствие Божие. По мере того, как эти чувства начнут в душе человеческой возникать и зреть там, по мере этого будет происходить и духовное возрастание. Но в итоге в основании всего лежит искренность. Молитесь вы по-польски, по-белорусски, такими словами, иными словами, собственными словами. Главное, чтобы эта молитва была искренняя, чтобы эта молитва была покаянная, и чтобы эта молитва просила помощи Божией. К Богу нельзя приходить с инспекцией, только с просьбой о помощи.